взмах, и трава ложится ровными волками. Взмах, еще взмах. Косы взлетают одновременно. Справа налево, назад и снова справа налево. Взлетают косы, падает трава. Звук косы, пение птиц, аромат свежескошенной травы – в этом есть что-то невероятное. Человек как бы сливался с природой и работал. Работа эта нелегкая, но люди относились к сенокосу как к празднику. Раньше ведь 7 июля только начинали косить. Тогда только разрешали. Вот тогда идут уже первый день не косят, вот посидят, поговорят, как что провести по кос. Потом уже на второй день идут уже женщины наряженные с литовками, литовки на плече с песней идут уже. В первый день больно не напрягались. Они говорили, что все это начнется завтра. А сегодня нужно порадоваться солнцу, высокой траве, петь песни, веселиться, поплясать на лугу. В первый день еще проводили обряд ныл-палатон, кен-палатон, купание молодых жен. А еще была вообще такая традиция. В первый день шли как на праздник. Все шли нарядными. Многие даже шили себе новые наряды. Помню, бабушка шила для себя наряд. Мама была в новом фартуке, а бабушка прямо вот платье новое. Вот выходили первый день, это как на праздник. Но мы были еще маленькие, боялись, когда вот мужчины начинали купать девушек, женщин. Мы очень боялись. Там не спрашивали, умеют или не умеют купаться, плавать, да, ведь кидали и все. Ну, естественно, и спасали. Косить начинали по росе. Как в известной пословице «Коси, коса, пока роса, роса долой, и мы домой». На дальние луга крестьяне с бабами, девками и грудными младенцами выезжали, располагались станом около реки или ручья в тени деревьев, устраивали шалаши и оставались там до конца сенокоса. В котелках, подвешенных на жердочках, варили обед и ужин. Очень нравилось, когда вот эта полевая кухня готовили массово. Воду не привозили, прямо брали из реки. А вот в данный момент ведь мы так не можем. Варилось все так много, все было вкусно. И очень много пели и играли. Если есть чуть-чуть свободное время, прямо веселились. Ну, кто-то отдыхал, не уставали. И это ведь с утра и до вечера. Умудрялись веселиться, несмотря на тяжелый и напряженный по срокам труд. В деревне каждый шаг был на виду, а обстановка на покосах создавала относительно большую свободу. Парни одевались на сенокос щегловато, заигрывали с девушками. По вечерам было все. Вот как и уставшие, вечером выходят и балалайки были. Все на балалайках. 2 мужчины были, такие, 2 Васи были. Вот они выйдут, и все ребята, и все молодежь, ну, которые пожилые уж нет, а молодежь тоже выходили. Очень весело было все вот. Вечером повеселились, отдохнули, с утра снова за работу. Могут на минуту остановиться, разве что глотнуть немного воды. Жадеды зрени, мелы твитлы, ческыт, кежит вуп. Тауналы. Ческыт. Во время жаркой погоды или физической работе родниковая вода дарит ощущение прохлады, сладко утоляет жажду. Освежившись, кто-то сразу начинает косу точить, а кто-то в ближайший лес веников наломать. Vayim tani. Keçeke uşu geldin ılıyorsa çıkışına spukşame. Oydalı açı. Казалось бы, не до веников сейчас, надо траву косить, но одно другому не мешает. Важно на время переключиться на другую работу, отдохнуть с пользой. Макытына сантам. Богатыда. Тани люкеле, аштеле. Ой, Все садятся в круг, начинают собирать. Как говорится, даже между работой работа кипит. Веник находится в одной руке, другой подбирают подходящие веточки. Все время переворачивают, смотрят, чтобы веник не получился пушистый, мягкий.
Те, кто помладше, смотрят, учатся. А кто-то уже шуточную песню заводит. А как же иначе? Все к месту. Про веники. Mi pukime gorten venik keftesa. Venik, venik, venik keftesa. Venik keftesa, muskoje ležom. Venik keftesa, muskoje ležom. Musko, musko, muskoje ležom. Muskoje ležom, solidun baštom. Muskoje ležom, solidun baštom. Soli, soli, solidun baštom. Çeber vişmanıl ya suknayın puko. Çeber vişmanıl ya suknayın puko. Ukno, ukno, uknoyin puko. Ну, Йосеник, Йосте спаряли, ошме се башком. Щупаш мизине. После вязки веников все спускаются к роднику. Это тоже один из старых обрядов. Барашком та чошишком. Калено шодос. Gette munavvala. Ойлоле, ошоле. Пачошишко. Ой, ческет во, юале. Паляю. Парямыне был, надмылы. Парямыне был, Парьялоно. паряле. Ой, пошли! Ой, Маквать зоргов шевал, плывал, туралку. Байтай за чош харом тачи. Матачи харом, но все. Ты над кертлем не был. Сколько интересных обычаев и традиций связано с сенокосом. В каждой деревне были свои. Говорят, даже были предпочтения в одежде на сенокос. Как проходил сенокос в исчезнувших деревнях Покровка, Сектан, Важешур, Русские Вари, Новые Вари, Ключевка, Орловка, мы уже не узнаем. Если постараемся что-то разузнать, это будет крошечная доля того, чем жила деревня, когда там жили люди, женились, воспитывали детей, чтили традиции. Время немыслимо быстро стирает все и учит нас ценить, беречь все то, что нам дается. Отец родился, сейчас скажу, Башмурский участок на данный момент этой деревни нет, Башмура, это Увинский район. Мы граничим, Вовожский район с Увинским, да, там как бы было раньше торфопредприятие, до сих пор осталось прямо чернозем, вот это место, но деревни нет. Это рядом бежит река Турча, но деревни нет, все. Там раньше, знаете, вот там раньше и косили. Там карасели, там летняя ферма, там пастушили, доили коров. Но на данный момент даже не знаю, по-моему, нет. Там поля, колхозные поля. Сенокос – это не столько изнуряющий труд, сколько традиция. Ведь и во время такой ответственной и тяжелой работы находилось время для отдыха и веселья. Сенокос продолжался около месяца, и соответствующий настрой сохранялся в течение всего этого времени. По окончании сенокоса устраивался праздник. Настроение сенокосной поры человек сохранял в памяти на весь год, чтобы с трепетом ожидать, а затем с рвением приступить к этой тяжелой, но дружной работе, способной подарить истинную радость. Чапки, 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 ми чапки, ми
каменные